Поклонников музыкально-поэтического жанра романса порадовали казахстанские исполнители. В камерном зале Астана-опера прошел необычный концерт «Вечер у камина». Атмосфера от декораций на сцене до исполнительских произведений была пропитана уютом и романтизмом. Зрителям представили старинные романсы и песни под аккомпанемент мелодичных инструментов. По словам организаторов, помимо истинных ценителей лирического романса, в последнее время поэтическим жанром все чаще интересуется молодое поколение казахстанцев. Такую тенденцию концертмейстеры связывают с удачно подобранным репертуаром, в который вошли произведения абсолютно разных стран и поколений. Классического плана произведения. Далее у нас казахский романс звучит, гитарный. Вот когда гитара, у нас там звучат романсы именно из кинофильмов композитора Петрова. Вот такая вот разноплановая, в общем-то, музыка. Особенно тепло слушатели реагируют на классический русский романс. Под гитару признается солистка театра Астана-опера Татьяна Вицинская. На этом концерте она исполнила несколько таких произведений. По словам певицы, ей импонирует выступать в этом жанре, поскольку она считает романс самым глубоким стилем в песенном искусстве. Жанр романса, конечно, это всегда интересно, потому что это как моноспектакль. И там не обязательно давать много голоса. Самое главное – это донести слово, донести смысл. Романс – это как маленькая жизнь. Прошедший вечер у камина дал старт циклу концертов под названием «Очарование романса». На протяжении всего сезона солисты театра Астана-опера раз за разом будут радовать поклонников этого душевного жанра.